Я не мотоблогер. Меня зовут Дамир Катан, и я президент мотоклуба «Русрайдерс» в Анталии. Я не продаю мечты о мотоциклах, я говорю только правду. За годы в седле я понял одно. Мотоцикл дает свободу, но не прощает ошибок. Здесь не будет про скорость, здесь будет про жизнь. Я не учу ездить, я учу выживать. Если тебе близко, оставайся со мной.